и доблесть в сердцах, обида и горечь в глазах. Это Донбасс, стойкий Донбасс. Получает законное право принимать от женщин поздравления.
День защитников Отечества отмечает человечество. С этим днем мы поздравляем вас и в подарок вам концерт от нас. Горела звезда одинокая, и туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, враг не должен дальше пройти. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Вместе с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Полыхнули взрывы, и небо обрушилось, солнца не видать, спрячет дыма стена. Спят березы белые, травы высокие, забрала вас мальчик. Заряли родину в годы суровые, нет следов далеких дорог боевых. Нужно, чтобы помнили мы с тобою, помнили имена героев своих. А закаты алые, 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 перед боем вы. Тогда мы слух урока не дадим. Своё не предзаёмное
и победим. Насилие хочет сталь, но сталь его не вечна, а ты душою крепче стали. Наша армия имеет древнюю славную историю, хотя армия стала называться не так давно, более 200 лет назад. Так звали наших предков, были смелыми и бесстрашными воинами. До революции 1917 года днем русской армии в России традиционно считался праздник 6 мая, День Святого Георгия. Покровитель русских воинов. После революции этот праздник оказался под запретом, и на смену ему в 1918 году была утверждена новая дата 23 февраля, День Красной Армии. Позднее, с 1946 года, 23 февраля ежегодно отмечался как День Советской Армии и Военно-Морского Флота. После распада Советского Союза праздник переименовали «День защитника Отечества». Юные защитники Отечества, вас приветствуют! Встречайте! Общественно-военно-патриотическое движение «Молодая гвардия», патриотический клуб «Спартанцы». Давайте легчайте радости и мира огромной страны обороны, совать песни, читать стихи о людях военных погонах. Спасибо за солнце, за пение птиц, за чистое ясное небо, за запах мороза, веселье цветов и вкус испеченного хлеба. Пушки, ракеты, брони, машины и автоматы в крепкой руке. Мир на Донбассе спасают мужчины, держа оборону на крепком замке. Есть на Донбассе серьезная дата, праздник героя, мужчины, солдата. Февраль 23-е празднуем мы, праздник защиты, мира, свободы, бойцов ополчения, русской весны. Отечество, Донбасс, тебя века на крепость.
свою испытывал не раз. Теплом угля, упругим блеском стали, края от других немало есть красоты. Но этот край из всех для нас дороже. Мы из Донбасса, мы такой народ, который все осилит и все сможет. Донбасс, мое отечество, Донбасс, могучий край, родной моей державы. Мы новые люди, планеты Земля. И дед мой родился, отец мой и я. Дети, кто не могут найти равнодушие. Комрады сработать, учить-то не скучно. Ненавидим предательство. Надежда планеты, ее молодежь. Почетную нож мы рады нести, порядок планеты свою привести. Вас приветствует отряд. Спартанцы! Что нас объединяет? Любовь к родине, отчему краю. Что нам помогает жить? Мечта и фантазия, игра и песня. Наш девиз. Только к победе, только вперед. Зовут нас спартанцы. Отважный народ. Всегда мы на марше. Всегда лишь вперед. Отвага и смелость с нами идут. Республике нужен надежный идут. Пусть сегодня будет трудно, испытания пройдем мы дружно. В жизни все нам пригодится. Главное ведь не лениться. Родина, вера и честь. Вот три заветные слова. Как было, будет и есть. Нет для спартанца иного. Дети Донбасса, мы внуки Донбасса. В будущем жить твоим. Мы головы Донбасса, мы сердце Донбасса. Нам колокол счастья звонить и звонить. Помним заветы отцов, не отступать, не сдаваться. Жизнь и закон он суров. Чтоб победить, нужно драться. Будь прямодушен и смел, добрый и славный делами. Честно служить нашим людям. Это мы выбрали сами. Мы говорим стоп всем воинам на земле. Стоп! Же и предательство. Стоп! Фашизм. Стоп! Терроризм. Стоп! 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 И горечь в глазах, это Донбасс, высокий Донбасс. Кто бы ни жил на земле, сердце он свято хранит. Родимой страны, где мы выросли. Кто бы ни жил на земле, тянет его как магнит. Родина, и мы всегда с ней мыслями. Thank you.
поздравить от души. С днем армии флота, защитой Родины служить. Хорошая работа! А может мы забудемся и спешим? У нас одна любовь и одна только жизнь. А может мы забудемся и спешим? Навсегда забуду имя любимое мое, твое имя имя любимое мое, имя любимое, любовь моя, моя. Попытаюсь расставить все точки, попытаюсь понять или даже принять заморочки. 505, 505, расставался с тобой я тысяч, но опять и опять попытаюсь на сердце я тысяч. И на любимое мое, твое имя, и на любимое мое, и непобедимая любовь моя, моя имена.
страна, моя судьба, моя мечта, моя война, моя любовь, моя весна, и я стена. Отчизны сын, страны солдат, так было 100 веков назад. За друга друг, за брата брат, мир этим свят. И каждый свой зажигает очаг, и каждый свой поднимает флаг. И наших душ и сердец костры, как во сне маяк. Я снова делаю шаг, я поднимаю свой флаг. Сквозь злые ветры тревог и неверия царства. В этом бою я в строю, я верю в правду свою. И поднимаю свой флаг моего государства. Здесь 100 дорог, моя земля, моя Москва, звезда Кремля. Здесь кровь отцов хранят поля, и кровь моя. И это